Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую всех, кто зашел на мой канал. Те, кто смотрит постоянно мой канал, знают, что у меня есть такой плейлист «Разговоры о том о сём». В прошлом году я делала такие видеоролики «Разговоры за рулем», так как большие у меня были разъезды на расстоянии, и мне жалко было времени, и я с вами болтала. Сегодня я буду вести разговоры у камина. А поводом для разговора послужило то, что сегодня на моем канале 20 тысяч подписчиков. Для тех, кто занимается блогерством на YouTube, знает, что это, в принципе, хорошее достижение. И для меня это тоже очень высокая цифра. Моему каналу еще нет 2 лет, будет 15 апреля. И чтобы как-то отметить этот день, я решила ответить на вопросы. Нашла в интернете разные теги. И хочу, может быть, вам будет интересно, предложить вот такой тег. Блогер. История моего успеха на YouTube. Второй тег – это какой я рукодельный блогер. И третий – мое рукоделие. В тегах задаются вопросы, а я на них отвечаю. Вопросы придумала не я их нашла в интернете, а навела меня на такую мысль Гела, которая на своем канале тоже сделала такой тег «Мое рукоделие». Начнем. Думаю, что вам, может быть, будет интересно. У меня здесь компьютер, вопросы я буду смотреть там. Так, первый вопрос. Что вас побудило снимать видео мастер-классы? Побудил меня, дети побудили. Значит, у меня 3 детей, дочь и 2 сына. И к тому времени, когда я сделала свой канал, у каждого был свой. Я уже занялась бисероплетением, наверное, где-то месяцев 5 я делала уже украшения. И сын мне, младший, сказал: «Мам, тебе надо сделать канал и показывать это на YouTube». Вот так вот я решила попробовать это дело. В принципе, я по профессии системный программист, и работа с компьютером для меня не представляет какой-то сложности. Поэтому как монтировать, как видео выставлять в YouTube, меня дочь научила быстренько. И 15 апреля вышел мой первый видеоролик. Так, какие основные творческие направления на вашем канале? Из творчества, значит, у меня в основном бисероплетение, а также еще какие-то декоративные такие вещи. Я несколько видео делала. Но мой канал не посвящен не только рукоделию. У меня есть несколько рубрик. Это и путешествия, и отдых, и я показываю какие-то походы, выставки, и о художниках рассказываю. У меня большая коллекция наперстков, и такая тоже есть рубрика «Моя коллекция». Я делюсь со своими рецептами и готовим вместе. Теперь иногда я ставлю что-то интересное, что меня ах, ох, вау, в этом стиле.
Это может быть какое-то стихийное бедствие, или гроза, или радуга. Ну, в общем, это просто то, что мне воодушевляет, я делюсь с вами. Я не стесняюсь показывать свою семью, своих внуков, своих друзей. Это канал о моей жизни. Вот то, что у меня происходит, то я и фиксирую на видео, на фото, и с вами делюсь. Так, как давно вы открыли для себя именно этот вид творчества и почему? Значит, бисероплетение я открыла для себя недавно. Могу даже сказать, что в 2010 году осенью я в магазине увидела вышивку из бисера, которую надо вышивать бисером. Это был Спас, и мне захотелось его вышить. Так я начала вышивать иконы, потом картины, и накопилось столько бисера. Я стала делать пасхальные яйца. А после пасхальных яиц я начала плести и украшения. Вот так я пришла к этому творчеству бисероплетения. Меня почему? Потому что меня это очень успокаивает. У меня был сложный период в это время. У меня очень сильно болел родственник, а потом и болела я сама. И в этот период мне нужно было... Творчеством я всегда спасалась, всегда им занималась. И вот бисероплетение для меня было новое, и я им увлеклась. Вот почему я этим занялась. Так. Сколько времени вы посвящаете своему хобби и ведению канала на YouTube? Я пенсионер, на работу не хожу. Так что все свободное время я посвящаю творчеству и работе на канале. Утром я просыпаюсь и сразу включаю компьютер, смотрю, какие есть вопросы, отвечаю на комментарии. Обычно я ставлю видео в 7 утра. Это происходит в понедельник, среду и пятницу. Только в разные рубрики, разные дни у меня. И когда есть свободное время, это может быть полчаса, это может быть час, больше, 5 часов. Я могу до часа ночи иногда делать. Так что это все зависит от того, какая работа, какой у меня творческий запал. Так что можно сказать, что все свободное время я уделяю творчеству и каналу. Я снимаю и в дороге, и плету в дороге, и беру с собой всегда рукоделие, когда куда-то еду, чтобы каждую свободную минуту работать. Так. Съемками видеороликов занимаетесь вы или вам кто-нибудь помогает? Нет, я занимаюсь сама, мне никто не помогает. Какие остались воспоминания от вашего первого видео, о чем оно было? В первом видео я просто показала свои вышивки бисером и пасхальные яйца, которые я плела. Это был обзор, это было мое первое видео. Второе видео я тоже показывала картины, а вот третье видео был мой первый мастер-класс. Их было 3 урока, он был посвящен пасхальным яйцам. И эти видео очень пользуются популярностью на Ютубе, в Яндексе они стоят в поиске. Вот так вот то, что я умела, тем я и делилась. Так. Все ли сразу стало получаться и с какими сложностями вы столкнулись? С какими сложностями? Столкнулась с тем, что
надо было придумать, как ставить камеру, чтобы было видно, что я плету. Сложности было не выйти из камеры, чтобы руки не ушли. Вот найти так приспособить все, чтобы было вам хорошо видно. Вот это была сложность номер один. Вторая сложность то, что от волнения я путала слова, и сейчас иногда путаю, и потом даже не понимаю, почему я так вдруг сказала. Я забываю название, в общем, немножко заикалась. Вот сейчас я с вами беседую, и, в общем-то, довольно-таки свободно, и ощущаю теплую аудиторию, которая меня любит, которые меня слушают с удовольствием. Вот. И сейчас у меня нет такого комплекса, я его стараюсь перебороть. Но каждую свою работу, ролик я про себя планирую, когда вот гуляю, когда сплю, когда просыпаюсь. В голове у меня план съемки, что я буду говорить, как я буду показывать. Так. Все ли сразу стало получаться? Ну это я сказала. Как относятся к вашему хобби ваши родные и близкие? Ну, родные и близкие мои хорошо относятся, потому что они меня всегда поддерживают и сами тем же самым заниматься. Мало того, я могу сказать, что мои внуки тоже, моему старшему внуку вот будет 11 лет, у него свой канал, и младшему 5 лет, и у него тоже свой канал. Вот, так что все меня поддерживают. Друзья не все знают, понимают, чем это я занимаюсь. То есть им нравится результат на выходе, но они не очень понимают, какая это большая работа, какой это большой труд. Не все, во всяком случае, это понимают. Так, изменилась ли ваша жизнь после того, как вы стали видеоблогером, и как? Ну, конечно, изменилось. Конечно, это стало частью моей жизни. Я все время думаю о вас. Что придумать новое, чтобы заинтересовать. Я знаю, что вы ждете новых мастер-классов, моих новых разговоров. В общем-то, да, изменилось. Изменилось тем, что когда я бываю на выставках, меня узнают. Вот последний раз, вот в субботу я была на мастер-классе, говорит: ой, мне ваш голос знаком, а вы не ведете там на ютубе канал? Я говорю: да, веду. То есть и голос узнают, и в лицо узнают, и уже знают: о, Шура, здравствуйте. Вот. У вас есть определенная цель, которую вы хотите достичь в видеоблогинге? Ну, цель какая? Заработать деньги, да, потому что я пенсионер, хочется, чтобы это приносило какую-то прибыль, чтобы окупался мой труд, потому что работа большая. Первый год это просто работа на имя, второй год уже пошла какая-то отдача, но еще недостаточная. Вот, я надеюсь, что сейчас это будет уже побольше, мне будет полегче. Так, как вы развиваетесь в своем хобби? Откуда черпаете идеи и что служит источником вдохновения? Ну, я могу сказать, что я все время учусь чему-нибудь. Я люблю изучать что-то новое. Я смотрю в интернете много разных техник. Даже если я этим не буду заниматься, мне просто интересно. Я люблю наблюдать. И как рисуют, и как точкуют, и как там сейчас очень модно стало с глиной работать. Я вообще знаю очень много техник сама. Я не говорю уже о вязании, о плетении, шитье, пэтчворк я занималась, я работала с кожей, делала кожаные изделия.
фриволите, всевозможные салфеточки, крючок. В общем, я владею очень многими техниками. Вот. Все у меня это был в определенный этап. Вот последний этап это вот бисероплетение, и я не уверена, что я на этом остановлюсь. Я все время учусь, я покупаю литературу, изучаю. Вы знаете, что я осенью ходила в школу бисерного рукоделия к Ольге Ром, с удовольствием тоже там какие-то знания приобрела. Я покупаю мастер-классы. Сейчас, кстати, повально мастер-классы продают в Инстаграме, на Ютубе. Вот. И я так думаю, а не дурак ли я, что я все это делаю, в общем-то, бесплатно. Но на это я не пойду, я буду все равно творить для вас бесплатно. Вот. А источником вдохновения природа, наверное, как путешествия, впечатления. Вот я хожу на выставки, посмотришь и думаешь, ой, как здорово, как это сделается, и хочется сразу что-то тоже придумать. Вот. Так что, наверное, вот так. Так, как вы относитесь к негативным комментариям? Ну как, я думаю, что любой блогер сталкивается с этим, с негативом. Ну, я думаю, что здесь бывает и зависть какая-то, или еще что-то. Плохо отношусь. Вот. Я считаю, что не нравится что-то, не смотрите, а нажмите стоп. Раздражает вас что-то, промотайте. Ну, сначала, когда я только начала работать на канале, конечно, я очень расстраивалась. У меня повышалось давление, мне было обидно, и незаслуженно я считала, и почему. Вот. Сейчас у меня уже выработался иммунитет к этому. Я стараюсь не расстраиваться, вот, не вступать в разговор и в споры, вот, потому что это ни к чему не приводит, это только выплескивается негативная энергия, а я стараюсь больше позитива получать. Но в основном у меня положительные отзывы, так что спасибо тем, кто пишет мне комментарии, даже вот несколько таких слов благодарности, они немножко, а уж иногда такие комплименты, что просто мне даже неудобно становится, вот, но это очень важно. Ну, во-первых, писать комментарии, это важно для блогера, это повышает рейтинг канала. YouTube же платит нам за что? За то, что когда мы смотрите, идет рекламные ролики, и вот за эту рекламу потом начисляется прям копеечки, но копеечки набегают, и если больше $100 заработается, а это довольно-таки сложно, он переводит эти деньги на счет. То есть вот я зарабатываю таким образом. Вот. Но пока у меня в месяц я не зарабатываю $100. Вот моя цель, чтобы у меня вот ежемесячно все-таки какой-то доход приходил. Вот. И когда вы ставите комментарии, это тоже влияет на рейтинг канала. Вот. YouTube сам это все как-то там распределяет, я не вникаю, честно говоря, в это. Так, блогер, что сейчас ваша основная работа или всего лишь хобби? Ну, так как я не работаю, наверное, да, можно сказать, что основная работа. Так, в чем, на ваш взгляд, плюсы ведения канала для рукодельницы? Ну, какие плюсы? Для рукодельницы, как для меня, или для рукодельницы, которые смотрят? Вот. Для меня это большая работа, потому что мало того, что я работаю, делаю изделие, мне его еще нужно показать, я на это отвлекаюсь, это получается дольше. То есть для работы это осложнение. А вот для тех, кто смотрит, то это, конечно, очень полезно, потому что бывает, что по описанию
Вот я читаю книги, схемы, думаю, господи, ну вот я знаю, как это делать, да, и то я бы не поняла. А вы, когда смотрите, вот, ну, как это делается вблизи, пошагово, то это очень, конечно, облегчает работу. Понять схему плетения. Потом, ой, что-то еще хотела сказать, мысль потеряла. Так, что мы говорим? Ну, еще получается, что вот многие рукодельницы, они хорошо могут сделать, но у них нет идей. Вот они бы сплели, но не знают что. А когда они посмотрят и им понравится, они повторят. Вот таких вот очень много, которые пользуются вот, идеями канала и воплощают их в жизнь. Но мало того, я даже знаю, что многие продают изделия, которые делают по моим мастер-классам. Вот. И, ну что, я рада. Мне многие присылают на сайт фотографии своих работ. Мне нравится, когда вносят свое что-то. Я и в Инстаграм можно найти, и в Пинтерсе тоже много очень моих работ вставлено. Так что я думаю, что это полезный труд, полезный. Так, расскажите, что является вашим личным секретом успеха. Ой, ну это, наверное, вы должны сказать, что личный. Но я думаю, что мой успех в том, что я вот такая. Я перед вами открытая книга. То есть я не прячусь за экран. Вот некоторые ведь вы даже сложно одни руки видите и ничего. Я не стесняюсь себя показывать. Наверное, я вас обаяла. Вот. В этом мой секрет. То, что я перед вами не хитрю. Вот какая я есть, такая вот я и выхожу к вам навстречу. Вот это я закончила вопросы первого тега. Это история моего успеха. Второй тег – какой я рукодельный блогер. Ну, давайте посмотрим, какие здесь вопросы. Так, первый вопрос. Начинающий или со стажем и опытом? Сколько времени вы зарегистрированы, сколько у вас подписчиков? Ну, это вот я сказала, что вот будет моему каналу 2 года, и сейчас у меня 20 тысяч подписчиков и почти 2 миллиона просмотров. Вы пришли учиться, учить, показать работу или для общения? Ну, здесь, наверное, все. И учиться, и учить, и показать работы, и для общения. Первое видео вам было очень страшно снять или выложить? Нет, мне было не страшно. Мне было не страшно. Сейчас вы волнуетесь, когда снимаете и выкладываете видео? Ну нет, сейчас я не волнуюсь. Сейчас я уже уверена. Да. После того, как я сходила вот на курсы, я поняла, что, в общем-то, мой уровень преподавания, он достаточно на высоком уровне, и знаний у меня тоже достаточно уже. Да, что я могу преподавать, могу учить. Вначале у меня был комплекс, потому что все работы, которые я делала, это же я все делала в первый раз. Понимаете, вот те ролики, которые мне что-то хотела сделать, и я это снимала на камеру. Мало того, я когда хочу повторить, я смотрю свои видео, потому что я смотрю, как я там сделала. Потому что в голове все перепуталось. Вот, поэтому не волнуюсь. И что там? Так. Вы умеете монтировать видео или как сняли, так и сняли? Нет, я умею монтировать. Да. У меня программа Movi. Я, правда, все делаю на телефоне, но сейчас мне муж подарил хороший ноутбук, и на нем тоже есть программа, но я ее еще только осваиваю. Так. Предпочитаете сами быть в кадре или снимать со стороны? Ну, у меня и то, и другое. Я считаю, что иногда нужно войти в кадр.
чтобы быть, ну, как бы личное общение. Вот вы для меня сейчас как все как друзья. Вот, кстати, когда я читаю комментарии, мне очень обидно, что не все ставят фотографии свои, потому что у меня зрительная память хорошая, вот, и я запоминаю по лицам своих подписчиков, вот. Хотя самых активных я, конечно, знаю и по именам. Так. Хотите показать больше, чем свои работы, свою жизнь, интересы, поговорить о чем-то? Да, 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 я показываю свою жизнь, свои путешествия, и разговоры, и проблемы обсуждаю. Да, это у меня есть на моем канале. Так. Ваши члены семьи как отнеслись к началу вашего пути в Ютубе, и что изменилось? Ну, это, в принципе, хотят ли они принимать участие в видео. Так как я сказала, что у нас все, кроме моего мужа, ведут работу на Ютубе, нет никаких комплексов, дети спокойно тоже входят в кадр, так что это у нас есть. Так. Как относитесь к дизлайкам и отрицательным комментариям? Переживаете, удаляете, отвечаете? Так, ну, значит, я удаляю только всякие предложения торговые, которые в спам попадают. Вот. А так я отвечаю на все комментарии, практически я не удаляю, я не допускаю только там мата и как явной грубости. Вот. Отвечает ли, да, считаю ли нужным? Да, я считаю, что нужным. И благодарна тем, кто пишет комментарии, не ленится, потому что некоторые говорят, я смотрю ваш канал очень давно, его только там 2 года смотрю, его только сейчас решил написать. А почему раньше не писали? Вы пишите мне, это же приятно, я же должна знать, смотрят меня люди, нравится им это, какие-то надо изменения. Вот. Так что пишите, пишите. Любите, так, когда комментарии переходят в дружескую переписку, или лучше это делать инкогнито? Ну нет, я не против, в принципе. Просто, ну, например, Одноклассники и Facebook у меня закрытый аккаунт. Я просто не успеваю, я даже друзьям не успеваю. Понимаете, вся в работе. Фотографии я ставлю в Instagram и иногда в Facebook ставлю свои видеоролики. Вот. Я не делаю группы ВКонтакте, у меня просто на это не хватает сил и времени. Вот, потому что я человек ответственный, то есть если я вела, я бы уже отвечала. А вот переписку, то, что мне пишут на mail, и это я обязательно отвечаю, да. Так, ну, это уже было, что там сильно расстраиваетесь, когда вам кто-то перестает писать комментарий. Ну, нет, это я даже об этом не думаю. У меня есть как бы уже блогеры, которые мои друзья, и вот если они там долго что-то там не реагируют, я к ним захожу, я просто могу, все ли в порядке. Так, если выходит у них, видите, значит все в порядке. Мы поддерживаем связь друг с другом. Так, вы ищете новых рукодельных подруг или они находятся в вас сами? Ну вот, и когда я на выставках, на курсах, да, очень приятно беседовать с единомышленниками. Это у нас одинаковые интересы, мы уже кооперируемся вместе, ездим на выставки. Вот какие-то встречи уже вне курсов у нас существуют. И, конечно, это интернет, да. Так. Так, это я уже ответила. Так, вас учат разговорное видео чему-то? Так, разговор. Я иногда, когда работаю, я ставлю разговорные видео, просто послушать интересно. У меня есть несколько каналов, на которые я подписана, и я с удовольствием
разговорные тоже видео смотрю. И по реакции моих зрителей некоторые тоже любят меня послушать именно на какие-то темы, не касаемые рукоделия. Если у вас замечания к себе как к блогеру, ну, мне хотелось бы поменьше заикаться, ошибаться. Вот это у меня есть, у меня с памятью немножко плоховато, поэтому, когда я волнуюсь, я могу забыть. Вот это, или мне вот часто пишут, там неправильность ударения ставят, потому что такие слова, как, например, рандели, рандель, там, кабошон, то есть как пишется, как ставится ударение, особенно всякие из фурнитуры названия. Я же не специалист была, вот сейчас я как бы уже изучаю, записываю, но когда я делаю видео, я опять забываю. Поэтому если я шпаргалочку не приготовила, я могу ошибиться. Вот. Ну а так, что, ну иногда вот просят, например, одевать на себя украшения какие-то, которые я плету. Я не могу вот это иногда, потому что для украшений нужно подобрать соответствующую одежду. Какие-то украшения я делаю не для себя, а для кого-то. У меня совсем другой стиль, может быть. Ну, вот это я не всегда могу делать. Или я, когда закончила в час ночи, и я сразу начинаю монтировать, то какой мне тут примерка? Должно быть освещение соответствующее. Это не всегда. Вот сейчас немножко пасмурно, но вот я села вот у окна, и вроде свет падает неплохо. А так это все очень сложно снимать. Да. Так. И пожелание себе как блогеру. Как и пожелать? У меня к себе одно пожелание – здоровья. Вот. Будет здоровье, вот, буду работать. Ну, что-то у меня уже получился, вот я смотрю на 30 минут, я быстренько тогда пройду по тегу «Мое рукоделие». Так, какими видами рукоделия вы занимаетесь? Ну, это я уже говорила, я всеми владею, очень многими способами. Так, если их несколько, то какой из видов творчества самый любимый? Почему? Ну, любимый то, что который сейчас, наверное. Потому что вот уже вышивка меня уже не интересует, вязание крючком. Ну, нет, ну, то есть вот сейчас для меня вот это самое главное. Бисероплетение. Хотя я совершенно раньше была равнодушна ко всем украшениям. Так, где вы обучались, ваши учителя, интернет-сайты? Я самоучка. Я самоучка. Вы уже знаете, где я училась, все мы об этом говорили. Так, как вы любите рукоделие в тишине, под музыку, телевизор, в интернете и так далее? А мне все равно. Я могу везде. Нет, в тишине не люблю. Я или телевизор включаю, или музыку, или интернет, или в поезде, или когда сижу в кресле разговор. Мне все равно. Так. Какое время дня или ночи вы творите. А когда есть время, тогда и творю. Это может быть и утро, и ночь, и день. Обращаетесь ли вы с единомышленники, где... Ну, это интернет, лично, на фестивале, да, везде общаюсь, где получается. Продолжаете ли вы учиться своему виду рукоделия и чему-то? Да, продолжаю. Что вас вдохновляет на создание работы? От чего вы можете заболеть желанием поскорее взяться за работу? А это сложно, вдохновение. Вот оно, пришла идея, и хочется сделать. Но ведь это же не так просто, ведь это же всегда встает вопрос материала. Начинаешь подбирать материал, как я смеюсь, вот когда что-то начинается, я выкладываю все свои коробочки, перебираю бисер, бусинки, фурнитуру, вот перекладываю туда-сюда, вот, пока подберешь то, что надо. Бывает, что вот в магазине где-то увидел, и вот это надо взять. Вот. Но, к сожалению, я иногда забываю свои идеи, поэтому я стала в блокнотик схематично их зарисовывать, потому что потом, что-то я интересное придумала, особенно вот бывает по ночам, по утрам. Вот так что
оно везде может прийти вдохновение, а иногда ничего не хочется делать. Если возникает новая идея, начинаете сразу или ставите в очередь. Когда как. Все зависит от материала, если есть или нет. Но не люблю начинать новый, пока не закончила что-то. Вот. Ну или бывает так, что какие-то работы можно брать в дорогу, а какие-то надо делать только стационарно. Так, если возникает так, повторяете ли вы свои изделия, если это возможно? Ну, я повторяю, когда есть на заказ делается, а так я всегда что-то новое ищу. У меня не повторяются в основном. Что в своем рукоделии вы не любите? Да не знаю даже, не знаю. Какие виды рукоделия вас удивляют, нравятся? Так, ну это не так, что дает вам рукоделие, почему вы хотите им заниматься? Ну, дает удовлетворение, это все-таки красота. Вот. Ну, я не могу без этого, это мое хобби. Как вы относитесь к тому, что ваша работа использует не по назначению? Ну, нет у меня такого, чтобы не по назначению. Так, большие ли у вас хомячий запас материала? Да, большие. Большие. К сожалению, это болезнь. Да. Большие запасы, и они растут. И я уже думаю, вот пока я это не сделаю, ничего покупать не буду. Но потом опять что-то попадается, опять покупаешь. А зато бывает, что когда приходит идея, вдруг смотришь, о, и все есть на месте. Не надо никуда бежать, села и сразу плиту. Так. Так, что дает вам рукоделие, почему вы хотите этим заниматься? Ну вот удовлетворение дает. Так, это я уже проскочила. Так, где предпочитаете приобретать материалы, в обычных магазинах или в интернете? Да везде приобретаю. В магазинах, бывают на выставках, в интернет-магазинах, очень много на Алиэкспрессе, потому что там это дешевле. Вот, и потом, когда на Алиэкспрессе я что-то покупаю, из этого я делаю, я могу поставить ссылочки, по которым вы тоже можете купить и повторить то, что я сплела. Так, участвуете ли вы в выставках или на... Нет, не участвую. Что будете делать, если товары вашего хобби вдруг исчезнут? Да нет, у меня большие запасы, не исчезнут. Что мечтаете создать? Нет, у меня таких нет каких-то мечт. Вот то, что я мечтаю, я это воплощаю. Ну вот, закончились мои вопросы теги. Извините, получилось очень длинное видео. Вот. Так что спасибо, что вы у меня есть. И до новых встреч. Будьте все здоровы. Буду вас ждать на новых уроках. До свидания.